Если ты смешной веселый Ты играл в КВН в раз Приготовься заценить приколы Мы начинаем прямо сейчас Вместе с нами Кликни Hell Yeah! Hell Yeah! Hell Yeah! Hell Yeah! Hell, yeah! Кликни Hell Yeah! Hell Yeah! By Street yeah, Boys, бой. Boys, best Boys И, как вы успели заметить, каждый из нас посещал какой-то кружок. Костя — вокально-инструментальный кружок. Илья — танцевальный кружок. И всей команде непонятно, какой кружок посещал Максим. Ты нам ничего не объяснишь? — А я? — Я учусь на кружке трудовика. — Да? И что он тебе поставил за четверть? — По твоим кружкам под глазами это видно. Владик, что это? Это видеорегистратор. Так он должен быть в машине. <мотнические кузы> <мотнические кузы> <мотнические кузы> Ты с ума сошел? <мотнические кузы> Владик, не слушай их. Пф. Поехали! Сосупом ли ругает ребенка? Но-ну-но-ну-но-ну! -но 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 -но. Сварщик шестого разряда в фильме Люди в черном. Сейчас вы все забудете. Что ты мне расскажешь? Я сварщик шестого разряда. Кто разбил мини-машину? Маленький Глеб Жеглов просит в детском саду хлеб. Я сказал горбушку! Дорогие друзья, давайте представим себе такую ситуацию. Если бы мужчины дарили женщинам на 8 марта подарки по той же логике, по которой они нам дарят на 23 февраля. Дорогая, вот тебе станок для бритья, вот тебе гель и воск для депиляции, и вот тебе колготки. А за... а С праздником! <плодит> Друзья, представьте, что на финальный заплыв попал такой экземпляр. Что, я не мать купил? <глёвый> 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 Петрович, это я просто не купляю всю корейскую экипировку, у меня же выигрывать прикол. Уникальнейший случай. Человек, который ничего не купил в секонд-хенде. Так, мужчина, вы ничего не забыли. Да, да, да. Спасибо, реально застыкался. <свят> Друзья, давайте представим, если бы в украинском языке говорили не слово слухаю, а слово нюхаю. Итак, в школе. Лебинский не нюхает соседа по парке, нюхает учителя. На радио. Дорогие нюхачи Житомирской хвилины, вашему нюху предлагается пронюхать следующую композицию. Тож ж? Нюхайте с удовольствием. парень девушки. Ходят нюхи, что ты теперь Сережей? В одном из госучреждений. Дай мне нюхалку. Нюхаю вас милиция. Хочу голоснейшее? я вас на эту Вернемся к казам, господа. Кирилл и Мефодий. Нюхай! А давай все будут говорить, Ты не нюхай, а слухай! В музыкальной школе дети не только учатся, но и развлекаются тем, что играют в войнушки. Посмотри, сколько їх там осталось. Джейсон, передай по радіо наши Настал Наставка час. Я сделал зачистку. con los terroristas жизнь. Если человек делает какую-то глупость один, то он ненормальный. А если это делают все, то вот это вот называется искусство. <свескоп> это